Мы приняли решение 312 человек личного состава УГАИ Николаевской области отправлены за штат и освобождены от должностей. Я полагаю, губернатор скажет, но думаю, что в этих сложившихся ситуациях переходного периода это правильное решение, а жители Николаевой области найдут возможность вести себя так, чтобы обеспечить переходный период оптимальным. Функционал ключевой по, дорог, по порядку на дорогах и по порядку э, в оформлении происшествий будет распространяться спецподразделение «Миротворец», боевое спецподразделение и э, милицейское спецподразделение. И э, спецподразделение «Николаев», ваше местное К ним преданы специалисты, тоже мы привезли их из зоны боевых действий. Подразделение «Кобра». Вот это то, что будет здесь функционировать следующие 2-3 месяца. ГАИ больше к вам не вернется. У вас будет э, патрульная служба. Патрульная служба, городская патрульная служба, Николаевская. И патрульная служба на манер Роуа Патрул, э, как это есть в Соединенных Штатах или в Европе. Э, МРЭО завершат свое существование в том виде, в каком они есть. И превратятся в сервисные центры МВД существенно с количеством составом но существенно большим сервисом, и большой доступностью, где будут оформляться не только все, что связано с автомобилями, а также все, что связано с тем, что там будет по справкам МВД, по оружию, по целому комплексу сервисов, включая сервисы миграционной службы и паспортов, с тем, чтобы через несколько лет, когда система по всей стране будет отлажена, это был единый сервисный центр, где человек может прийти и все, что ему нужно от государственной власти. Мы приняли решение больше не терпеть и не ждать официального начала переходного процесса, потому что замены в Николаевском ГАИ происходили, взыскания накладывались. Это не имеет никакого результата, систему нужно менять докуринно. Поэтому мы приняли решение 27 июля начать отбор в новую патрульную службу. Всех в нее приглашаем. Это будет Новая полиция. Я сделаю так, чтобы Николаев посмотрел на такую новую полицию. Те ребята, которые приступят в Киеве 4 июля, смогут приехать и э, работать в Николаеве несколько дней, по крайней мере, для того, чтобы молодежь могла тоже прийти и поверить в эту службу. Те освобожденные милиционеры, которые мы сегодня освободили от должностей, будут иметь шанс э, доказать, что это честные люди. Те, кто честен. Это будет жесткая комиссия, мы привлечем в нее в том числе и общественность. Я думаю, что многие из вас знают, с кем имеют дело. И э, я далек от того, чтобы э, обвинять во всем происходящем только человека, который машет палочкой. Э, есть система, которую мы будем ломать и менять. Э, помогайте, потому что какая бы ни была э, прекрасная и честная новая полиция, если она не пользуется доверием, она ничего не стоит. Поэтому э, ждем всех и женщин в особенности. В новой патрульной полиции Киева у нас 35% девушек, 70% человек с высшим образованием. Это люди будут с хорошей зарплатой, с хорошей репутацией, с данным желанием построить новую полицию. Мы несколько назад, месяцев назад приняли решение, что ГАИ в том виде, в каком оно есть, со всеми предпосылками коррупционными существовать не может. То, что это происходит сейчас, в последние недели перед тем, как ГАИ э, начнет трансформироваться, это, э, это у них как последняя жнева, понимаете? Мне губернатор рассказывает, что у вас хороший урожай, что по, пошла, э, пошли жнева, пошли уборочные, а у них пошла козьба, понимаешь? Поэтому какой-то момент наступает необходимость обрубить. Yeah. <р Imagined in Spanish> yeah. Я за свою каденцию за последние полгода поменял трех руководителей в республики. Здесь у вас работала комиссия, в том числе один из этих людей, который попался на этой взятке. Имел э -э -э там служебное несоответствие и так дальше. Но так не работает. Поэтому мы приняли, может быть, кто-то посчитает несправедливое решение. Мне будут вопить сейчас все презумпции невиновности. Как же так? Мы приняли решение освободить всех. То есть такая коллективная ответственность, такой уровень недоверия ко всем. Людям.